Кого видите следующим президентом? Тут даже ну, нужно, нужно знать, что, какие нужно будут какие конфигурация, будет, в мире конфигурация в мире и в Украине, чтобы, в Украине, какой чтобы понять, какой есть президент наилучшим, есть наилучшим ключиком, для, ключиком этой этой для этой ситуации. Нет, тогда нет, я неправильно вопрос задал. Вот вы изнутри страны, как э, гражданин, то есть, кого вы видите из ваших политических деятелей, может, какие-то яркие фигуры, может, какие-то темные лошадки? То есть, ваше мнение кто бы мог бы потянуть такую должность. Я же говорю, смотрите, Я у нас, смотрите, когда, у нас будут выборы, когда будут выборы, будет определенная, будет определенная сетап, конфигурация, сетап конфигурация, в конфигурация в мире. И под эту и задачу, эту под, задачу ситуацию, под эту ситуацию, этот ситуацию, будет лучше, этот будет хуже. Если ситуация будет другая, будет наоборот. Именно. Так, каждом, так, да? только, так, так, да? так только так и надо делать. Не выбирать того, кто выбирать вам чем-то чем симпатичен, чем симпатичен, а который есть а тот, который кто наилучший а резу... результат, результат, результат лучшее решение на данный решение запрос. На данный запрос. Но, вы, но вы же понимаете, что, наверное, подавляющее большинство людей не приходят к такому глубокому анализу, то есть перед тем, как сделать свой выбор. Вот и, и делаю, веду свой YouTube канал, виду, чтобы да, как да, можно, можно больше распространять можно можно больше эту мысль. Вообще это как бы, опять же, классическая сейчас. Российская методичка Российская свежая. Но ну, выборы в Украине ⁇ это Украине, да, серьезная, серьезная проблема. проблема. Это дестабилизация, дестабилизация, внутренняя дестабилизация внутренняя во время войны. Во время... Выборы просто... нельзя делать. То есть откровенно, допустим, когда я вошел на выборы там... Зеленский против Порошенко тоже тоже всем было интересно, все интересовались. Нет, так были, не, так уже, были, были уже были выборы, было предвыборное гонка, гонка. было в мире было, ситуация. Перед, вот. этим, перед этим вот. тоже были соображения, то есть ну, как то он появился. Да, но мы не, не да, мы да, не были как как в полномасштабной сериал, войне. Вот у нас третье, были у нас у нас выборы войны, и мы по той, и по той ситуации, думали. По той ситуации думали. думали. А пока что выборов нет, их не должно быть. Во время войны выборы запрещены по многим причинам. Смотрите. Во-первых, это очень дорого. Во-вторых, это четко определенные избирательные участки. Если Россия сейчас каждый день стреляет, будет стрелять знать четко, что там избиратели в это время в таком месте. Но самое главное, это внутренний конфликт. Эти Но за вы этого, вы эти вы за видите, этого. Видите, и забыли видите, про внешнего врага. Вот, нет ответа на этот вопрос. Я правильно вас понял? Нету такого запроса. И именно россияне пытаются ввести этот запрос в наше инфополе, чтобы мы начали его обсуждать. А Это кто, на ваш взгляд, на ваш кто, взгляд кто, кто в России будет кто следующим России будет президентом? процентов без вариантов. Видите, вот в этом и различаются, вот этом наши, различаются наши народы, наши, народы, наши народы, нации.